Ну, работали как обычно, потом свист с воем и взрыв. А дальше неразберихи, непонятки, вот эти пожары, огни. Сначала всі вибігли на вулицю, давай друг друга витягувати із-під завалів. Десь дах обрушився, із-під даху доставали. У меня повылетало все окна, все эти двери. И я очень начал переживать за людей, которые были на территории. У нас заруинована и внутрянка, и стекла, и этот. Зайдите вон в третьем боксе, там кошмар. Мойка повреждена, топочная повреждена. Комната отдыха для моих дежурных. Я буду заколачивать. Було зруйновано складське приміщення. Після обстрілу сталося займання складу, також горіння автомобілів, які розполагались поруч. Були 2 постраждалих, яких було направлено до карети швидкої допомоги. На пожежі працюють відділення 12-го державного пожежно-рятувального загону. Гаситься пожежа, проводиться розборка конструкцій. Площа пожежі і руйнувань складає приблизно 550-600 квадратних метрів. Я была здесь, взрыв, вот, затрусилось все. И посыпались стекла. У нас вот это второй раз. Было 5 мая, по-моему, 22 года. Тогда у нас и крышу всю, и все стекла полетели, у кого деревянные, очень у многих. И вот это второй раз такой.